Лучшее пособие к применению для юных агрономов в Сунже для школьников. Специалисты управления Россельхозцентра Ингушетии провели мастер-класс по ведению хозяйства. Как посадить и вырастить дерево, информация о вредителях и сорняках. Такие мероприятия необходимы, чтобы повысить у детей интерес к цветоводству и овощеводству. Потенциал каждого ребенка в материале Амины Боковой. Место прививки открыто остается, и земля засыпается до корневой шейки. Юные агрономы, участники одноименного движения второй школы Сунжи, внимательно слушают наставника. Сегодня у ребят первое практическое занятие по посадке деревьев. Хаба Султыгова хоть и не новичок в этом деле, но все равно волнуется. Перед тем, как опустить в землю саженцы, нужно подготовить почву и деревья к посадке. Прежде чем посадить ветку, надо в ямке сделать бугорок, а потом по ямке распределить эти корни на 16 сантиметров. Шейку оставляем снаружи, и место для прививки тоже. Мастер-класс для ребят проводят специалисты Россельхозцентра. Это они инициаторы открытия кружка юных агрономов на базе школы. Наставники вместе с ребятами уже успели посадить овощи, цветы, но плодовые деревья сажают впервые. Черешня, яблоки и груша. Всего 5 деревьев. Но для первого мастер-класса больше и не нужно, считают специалисты Россельхозцентра. Ведь посадить дерево – это целая наука. Ямки для саженцев должны быть узкими и глубокими. А сами саженцы нужно посадить не низко и не высоко. Примять растение с землей нужно так, чтобы в лунке не осталось воздуха. Иначе корни засохнут и дерево погибнет. От теории к практике ребята приступают к посадке деревьев. Общее дело, считают в Россельхозцентре, объединяет детей и взрослых, дарит им новые впечатления, опыт, а младшему поколению прививает и любовь к труду. Целью создания уголка у нас было желание привить любовь детей к земле, к сельскому хозяйству, к труду вообще в целом. Многие дети у нас не знают, как работать с землей. Вообще не выходили в сад, ничего не делали. И вот чтобы вот у детей было какое-то знание хотя бы, минимальные познания в сельском хозяйстве, вообще в садоводстве, а потом, чтобы у них привить любовь к труду и понимать, вот что и как все это произрастает. Плюс ко всему мы хотим своим уголком, работая с ними, мы хотим как бы найти для себя последователей, скажем так, тех, кто завтра придет нам на смену нынешним специалистам Россельхозцентра. То есть тот, кто пойдет поступать в агротехнические, агрономические какие-то вузы именно осознанно из желания. Движение начинающих агрономов во второй сунжинской школе создали 2 года назад. Тогда сотрудники Россельхозцентра организовали в кабинете биологии уголок юных агрономов, чтобы повысить у детей интерес к цветоводству и овощеводству. Здесь разместили плакаты с информацией об основных сельхозкультурах, вредителях и сорняках, встречающихся на полях Ингушетии. Также ребятам предоставили пророщенные семена подсолнечника, яровых и озимых. Тут и специальная литература по селекции и семеноводству. В зимнее время высаживали с ними зеленый конвейер, там высевали лук, укроп, петрушку. И как бы их поделили на несколько команд. И кто как ухаживал, как вырастил. Мы сделали потом результат, оценили, какая группа лучше работала, дали им призы. А теперь, значит, встречались мы, считай, что каждый месяц раз. В Россельхозцентре считают, уголок и движение «Юные агрономы» поможет раскрыть потенциал детей и их индивидуальные способности. Впереди ребят ждет еще множество интересных и увлекательных акций. Амина Бокова, Майрбек Миржоев, Новости 24.